Белгородской Народной Республики. Но как-то они им даже докладывали. Но те расисты, которые должны были ответственны за прием какого-либо какого решения, решения такого не приняли. Как результат, ракета попала точно в цель. И по состоянию на сегодняшний день у расистов 8 штабных офицеров числятся пропавшими в бизнесе. Почему пропавшими в бизнесе? Ну, потому что от них ничего не осталось, от них просто ничего не нашли. Вот. Но это самый плохой вариант для их семей, просто по той простой причине, что в этом случае просто прекращаются выплаты до момента выяснения, что же, собственно говоря, с персонажем произошло. Но поскольку от них ничего не осталось, то ничего они и не выяснят. Вот. То есть 8 штабных на минус, а чем они занимались, это координация и командование, общее командование операций, которые российско-фашистские войска ведут под нашим украинским городом Вовчанск.